Рёв, волшебная скрипка. Милый мальчик, ты так весел, так светла твоя улыбка. Не проси об этом счастье, оставляющем миры. Ты не знаешь, что такое эта скрипка, что такое темный ужас начинателя игры. Тот, кто взял ее однажды в повелительные руки, у того исчез мятежный свет очей. Духи ада любят слушать эти царственные звуки. Бродят бешеные волки по дороге скрипачей. Нужно ведь, ты устанешь и замедлишь, крикнуть, шевельнуться и вздохнуть. Тотчас бешеные волки в кровожадном исступлении в горло вцепятся зубами, встанут лапами на грудь. Ты поймешь тогда, как злобно насмеялось все, что пело. В очи глянет запоздалый звук, и тоскливый смертный холод обовьет, как тканью тело, и невеста зарыдает, и задумается друг. Мальчик, здесь не встретишь ни веселья, ни сокровищ. Но я вижу, ты смеешься.